идет на 2 на 2 и сразу же тема. Ты сам по какому закону жить собираешься? По нашему или по ихнему? Ну, по какому закону? Потому жить хочу. Амин, ты наверное. Я могу. Мне бы ветра против. На шире паруса, да за глазом бы мне все это только лесополоса. А на заборах бесы. Ни угроза, ни гроза. Не боись, брат, ветер и не смесь по тормозам. А в 2 запрета. Зима, осень, лето. Эх, ветер, брат, ты тоже черного цвета. Подкрепай на ворота, куда завета. Иду и куда бежать, я поддуваю спину зэка. Эх, брат, ветер, выноси их с петти. Меньше кислорода, да крути в обратку венти. Эх, брат, ветер, эх, брат, ветер.